Добро пожаловать в мой новый видос по игрушке Метель. Сегодня я вам покажу, как сбежать от маньяка в 4 главе, не взяв с собой Адель, то есть бежать без Адель и сбежать в самом начале игры. Стартуем. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что... Так, я знаю. Не делать. Что мы сначала делаем? Мы сначала делаем все как обычно. Тише, тише, не Так. бойся. Черт. Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Угу, так. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, хорошо. И все, мы уже начинаем действовать. Что мы делаем сначала? Заводим будильник, то есть переводим будильник. И прячемся сюда. Что там случилось? Да, я так и знал, что будет опять эта фраза. Так, ага. Сейчас он туда придет. Ага, все, он пошел. Все, он сказал фразу тогда. Не надо, пожалуйста. Мы выходим тогда, когда он начнет душить Адель. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виноват. Я знаю. Попался! Не повезло. Это может быть не сразу, мне тоже сразу не получалось, но потом получилось. Я так уже сбегалась 2 раза, даже 3, кажется. А вот это, кто сажал мою колбасу, мне кажется, да, было в 3 главе, было в прошлой главе. Так. Мы выходим именно тогда, когда он начнет душить Адель. Тише, тише, не бойся. Я пришел. Черт. Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Ага, так. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Да, он сюда пошел. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. И сразу переводим часы. Переводим будильник. Откуда этот шум? Ну что, Так. пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец!
Всем спасибо, всем пока.